بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Продолжаем наши уроки по книге Шарх Сунна, автором чьей является шейх Абу Мухаммад Аль-Барбахари, рахимахуллаху та'аля, и остановились на следующих словах автора. «Вассаляту аля ман мата мин ахли аль-киблати сунна, валь-марджум, والذاني والذانيات والذي يقتل نفسه وغيره من أهل القبلة والسكران وغيرهم الصلاة عليهم سنة». Остановились на словах имама Аль-Барбахари, где он говорит: и молитва над тем, кто умер из Ахлюль Кибля, является сунной. Также того, кого забили камнями, и кто сделал зина, прелюбодеяние, будь это мужчина или женщина, и тот, кто убил себя, то есть самого себя, и иных других грешников, других категорий грешников, как тот, который выпил спиртное, и другие категории грешников, которые не вышли из ислама посредством своего греха, то есть они являются из Ахлюль Кибля, то молитва над ними, то есть джаназа, является сунной. هذا كما سبق أن من أظهر الإيمان والإسلام نصلي عليه. То есть это как приходило ранее, да, у нас. Тот, кто выявил иман и ислам, мы проводим над ним молитву, да, джаназа. ويكون من أهل القبلة ويكون من أهل القبلة وهم الذين يصلون للكعبة القبلة المسلمين. И этот человек является из Ахлюль Кибля. То есть из Ахлюль Кибля это кто? Это те, которые молятся в сторону Каабы, которая является Кибля, то есть местом, куда, в какую сторону молятся мусульмане. И как уже нам известно было ранее, да, то что саляфы именовали подобных людей Ахлюль Кибля, да, те, которые впали, то есть какие бы они ни впадали в грехи, большие или маленькие, до тех пор, пока у них оставалась основа ислама и имана, то есть пока они не впадали в накад мин навакидуль ислам, действия, аннулирующие ислам, то они именовались Ахлюль Кибля. То есть Ахлюль Кибля была их васфом, да, описанием, то, что они молятся в сторону Киблы. И некоторые салифов, да, именовали их так же, как Ахлюль Соля, то есть люди, которые молятся, являются молящимися, да. И эти категории людей, да, которые впали в грехи, будь это малые или большие, но которые их не вывело из ислама, хауляи нуамилухум биддахир. То есть с этими людьми мы делаем взаимоотношения по внешнему. Фанахкуму бианнахум муслимун ва нуамилахум муамилатан аль-муслимин ахьяа ва амвата. То есть и мы что выносим на них хукм, что они являются мусульмане, и делаем с ними взаимоотношения как с мусульманами, будь они живые или будь они мертвые. То есть тот, кто выявил ислам внешний, да, и молится в сторону Киблы, он является из Ахлюль Кибля. И он является из Ахлюль Соля. Следовательно, подобному человеку нельзя выносить такфир за те грехи, которые он совершает, кроме как, если он не совершает то, что выводит его из ислама. Тогда он выходит из описания Ахлюль Кибля, да, и Ахлюль Соля, и становится неверующим. Далее, что сказал имам Аль-Барбахари: и тот, кого закидали камнями, или же прелюбодей и прелюбодейка, или же тот, кто убил сам себя, да, или же иные категории грешников из Ахлюль Кибля. То есть иные категории грешников из Ахлюль Кибля. То есть этих людей именуют кем? Грешников аль-му'минуль фасик. То есть человек является му'мином и является фасиком по причине своих грехов. Аль-му'минуль фасик, الذي لم يخرج بكبيرته عن الإسلام يعامل معاملة المسلمين. То есть тот человек, который является му'мином, но является фасиком по причине своих грехов, он не выходит по причине своих больших грехов из ислама, да, который он совершает, если он только не впадает в действие, аннулирующее ислам. То есть таким образом к такому мы относимся отношениям мусульман.
То есть за такого делается дуа. То есть когда он умирает, за такого делается дуа, чтобы Аллах простил его. Да? Какой тебе навси? То есть как тот, который убил себя. Вакаль марджуми фи зина. То есть и тот, которого закидали в зина, да, камнями. وقد صلى النبي صلى الله عليه وسلم على مرجومين صلى على ماعز رضي الله عنه وعلى الغامدية رضي الله عنها. То есть так и молился Пророк саллаллаху алейхи вассалям за теми, кого закидывали камнями. Да? Как Маис, такой сподвижник, да, был посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, которого закидали камнями за прелюбодеяние, и как женщина, которая была с местечка Гамид, Гамидия, за ней также делал джаназа посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям. Это указывает на что? На то, что эти категории людей были, хоть они и совершали большие грехи, они остаются быть что? Мусульманами, да? В противоречие хавариджам, которые говорят, что они выходят из лона ислама. Почему? Потому что если бы они вышли бы из лона ислама, то посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям не совершал бы за ними молитву, то есть над ними, да, джаназа, не просил бы за них прощения, и не дозволял бы мусульманам молиться над ними и просить за них прощения. Это является сунной в отношении мусульманина, да? А некоторые ученые сказали, что это является фардуль кифая, то есть общей обязанностью мусульман. Когда группа мусульман выполняет эту обязанность, с других мусульман спадает это. Коля Шаукани, говорит имам Шаукани, относительно этого, ассаляту аля амват шариатун табитатун тубутан алдах мин шамсин нахар. Он говорит, что касается молитвы над теми, которые умерли из мусульман, это является вещью утвержденной, да, ясным образом, то есть более яснее, чем солнце в полдень в нашем шариате. То есть невозможно оставить молитву на то, что человек впадает в какие-либо из грехов, если это только не выводит его из ислама. فَلَا تُتْرَكُ الصَّلَاةِ لَا فِي أَيَامِ النُّبُوَّةِ وَلَا فِي غَيْرِهَا عَلَى فَرْدٍ مِنْ أَفْرَادِ أَمْوَاتِ الْمُسْلِمِينَ. Он говорит, имам Шаукани, не оставлялась молитва. То есть не оставлялась молитва. Будет да во время посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, или же в другое иное время, да, которое было, не оставлялась молитва над мертвыми мусульманами. Каким бы этот человек не был мусульманином, по личностно, какие бы он грехи не совершал, если он остается быть мусульманином, то совершается молитва над упокойным, да? Противоречие хавариджи, которые выводят за большие грехи мусульман из ислама, да? Вакот ямтаня, саллаллаху алейхи вассалям, да? На этом мы остановили на словах имама Шаукани, да? Далее продолжает автор. Вакот ямтаня, саллаллаху алейхи вассалям, минас саляти аля ба'дан нас. Но Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, то есть оставлял молитву над некоторыми категориями людьми. Мафаля коатилю навса. То есть тот, подобно тому, категории людей, который убил сам себя, да? Манкаталя навса, да? Или же коатилю навси. Вагалин фи сабили. То есть тот, который убил сам себя, или же тот, который украл из сганимы, да, на пути Аллаха. Мин баби та'дибин линнас. Ради чего оставлял Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, молитву? Ради того, чтобы воспитать людей. То есть чтобы ля мин баби аннаху кафир. То есть не со стороны того, что эти люди являются неверующими людьми, да? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не молился, то есть не делал свое прощение над этими категориями людьми для того, чтобы люди побоялись, да? Побоялись впадать в подобные грехи, как убийство самого себя, или же воровство из ганимы, или же тот, кто берет в долг и не отдает этот долг, то есть не спешит отдавать долг и умирает с этим долгом. Над этими категориями людьми посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, передается, что он отказывался, да, совершать молитву. Но какова же причина этого? То есть в чем же причина этого? В том, что Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, считал их неверующими? Нет. В чем же причина? Для того, чтобы воспитать других людей, чтобы они что? Побоялись и остановились от совершения подобных грехов. Потому что, как мы знаем, является из самых больших причин, да, ответа на дуа, это когда делает его правильный человек.
А что же можно сказать о том, когда делает это дуа посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? То есть, если сам Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, просит прощения за человека, то есть это самым из больших является причин ответа, да, на дуа. И поэтому Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, отказывался совершать эту джаназа, молитву джаназа над некоторыми категориями людьми. Для чего? Для того, чтобы показать, чтобы люди испугались и не совершали этот грех, надеясь на то, что Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, что прочтет над ними джаназы и попросит о них прощения. И страшась того, то, что Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, оставит их без своей просьбы прощения за них. То есть, чтобы это было уроком для других людей. Но не со стороны того, что эти категории людьми являются неверными. Валихада. То есть, теперь, почему эта причина? Как мы поняли это? Валихада. Аль-Наби Сахабати, рада Аллаху анхум, ан юсалли алейхим, валам ямна'ум мина салати алейхим, лианнахум муслим. То есть, почему? Потому что сам посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, разрешал сподвижникам молиться за этими людьми. То есть сам Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, что? Не молился. То есть, и у нас теперь это действие может расцениваться как что? Как то, что он считал их неверными, и как то, что он желал проучить и воспитать людей. То есть у нас здесь две причины, да? Теперь как мы поймем, какая из этих причин является перевешивающей, да? Какой причине отдается предпочтение? Мы поймем из следующего, да? То, что сам посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, даже если не молился, он разрешал мусульманам молиться за них. А как известно, то, что не дозволено просить прощения и молиться молитву джаназа за неверных. Если бы они были бы неверны, то Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не разрешил бы сподвижникам проводить молитву и джаназа над ними. И поэтому сказал Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда он оставил молитву над тем, у кого был долг, и он умер, и не возвратил долг тому, которому он должен был возвратить. Он сказал, соллю аля сохибикум. Он сказал, что проведите молитву над вашим товарищем. Фаулифа, говорит имам Аш-Шаукани, бихада аннаху мимман юсалли алей. И поэтому узнала, что то, что этот человек, над ним что? Проводится молитва. Каким образом? То, что Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, разрешил сподвижникам молиться. Если бы он был неверным, то Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не разрешил бы молиться. Ва иннама тарака наби, саллаллаху алейхи вассалям, ликада'i даджди, анам яхсулу тарахи фил када'i даю. То для чего бы Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, оставил молитву? Для того, чтобы что? Люди устрашились. Чтобы устрашились от того, чтобы опаздывать с выплатой долга, да? То есть, и то же самое ведь что? Подобное действие Пророка, саллаллаху алейхи, то, что он оставил молитву над тем, кто убил самого себя. Да? Для чего? Это для чего? Для того, чтобы люди что? Взяли для себя предостережением, чтобы они не спешили убивать самих себя, да? Для этой причины посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, оставлял молитву. Но что касается других мусульман, сподвижников Пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то он побуждал их, чтобы они что? Чтобы они совершали молитву над этими людьми. Следовательно, они входят, эти люди, эти категории, даже если Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не молился над ними, они входят в категорию людей, над которыми читается молитва, да? Молитва джаназа. То есть они являются мусульманами. Даже если человек убил самого себя, да? Даже если человек убил самого себя, он не перестает, что? Оставаться быть мусульманином. Следовательно, он заслуживает того, чтобы над ним читалась молитва. Так как некоторые из людей сегодня, что? Думают, полагают, да? Из-за своего невежества, что тот, кто убил самого себя, он является неверным. То есть есть такая категория людей, которые считают некоторые из больших грехов куфром, да, для человека. И один из таких грехов – это убийство самого себя, да, и из доводов, на которые они опираются, это один из вот этих доводов, да, которые мы сейчас упомянули. То, что Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, оставлял молитву над подобными людьми. Мы сейчас разъяснили, что он оставлял это не потому, что эта категория людей является неверными, а потому что, чтобы это было заджром, да, предостережением, чтобы это было удерживающим фактором
для других мусульман, чтобы они не совершали эти грехи. Также из доводов, на которые опираются эти люди относительно вопроса убийства самих себя, то есть некоторые говорят, что это является куфром, выводящим из ислама. Опирается на довод на хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, где посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Мат тарадда мин джабали, факаталя нафса, фахуа фи нари джаханнам, ятарадда фихи халидан, мухалладан фиха абадан». Они опираются на следующий хадис, где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: тот, который сбросил себя с горы и убил самого себя, то он будет в огне джаханнама сбрасывать себя, и он будет там навечно, оставаться там навечно. То есть халидан, мухалидан фиха абада. То есть он останется там навечно. И взяв этот хадис также за доводом себе, они говорят, что то, что не говорится о мусульманинах, то, что они останутся в джаханнаме навечно. Правильно? То есть не говорится о мусульманами, что они останутся в джаханнаме навечно. Следовательно, эта категория людей, они говорят, что являются неверующими. Да? Что касается ответа на этот довод, то сам по себе истидлял, то есть аргументация этим хадисом, на эту основу она не является ошибочной. То есть сам по себе истидлял, аргументация этим хадисом на эту основу, то, что относительно мусульманина не говорится, что он останется навечно в огне, она является правильной. Если бы не пришел другой хадис, который указывал на то, что кто сделает это действие, он является мусульманином. То есть, если бы у нас не было этого хадиса об этом, то, что тот, кто делает подобное, является мусульманином, то эта истидляль, аргументация подобным доводом, она бы считалась, то есть у нее была бы сторона, чтобы с ней считаться. Правильно? Но тогда как пришел иной хадис, который указывает нам на то, что это действие, хоть и делает человек, оно подпадает под прощение Аллаха Всевышнего, то этот уже хадис перестает брать для себя такой смысл. То есть этот хадис перестает брать для себя такой смысл. И из хадиса, который пришел у нас на этот счет, это то, что передал Муслим у себя в Сахихе. То есть в главе он назвал «Фи баби далиль аля анна катиля нафси ля якфур». Он говорит, что у нас, говорит, глава, да, в которой будет довод на то, что тот, кто убьет себя, он не становится неверным. Это вот говорит Муслим, да, в своем Сахихе. Он передает хадис от Джабира, ради Аллаху анху, то, что он сказал: «Анна Туфейл ибн Амр ад-Дауси». «Анна Туфейл ибн Амр ад-Дауси هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وهاجر معه الرجل من قومه». То есть передается, что то, что Джабир говорит, то, что Туфейл ибн Амр ад-Дауси переселился посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям в Медину. И с ним переселился также человек из его народа. فاجتوى المدينة فمرض فجزع فأخذ مشاقص فقطع بها براجم. Говорится в этом хадисе, что то, что переселился Туфейл ибн Амр ад-Дауси, посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, с человеком другим, да, из его народа. И когда они уже начали жить в Медине, этот человек заболел, да? Этот человек заболел, то есть болезнью тяжелой, да? И не смог вытерпеть эту болезнь. И говорится в хадисе «Фаахаза машакис». То есть он взял острие стрелы, «Факота абиха бараджима». То есть и он что? Порезал себе этой стрелой суставы. Порезал себе суставы, «Фашахабат яда». Залилась его руки кровью, да? «Хатта мат фарату фи манамихи ва хайатуху хасана». То есть когда он умер таким образом, да, убил сам себя. И Туфейл увидел его во сне, да, его вид был прекрасен. То есть этого человека был вид прекрасен. То есть он увидел, что его руки остались быть закрытыми, то есть покрытыми чем-то, да. То есть его вид был прекрасен, но руки, которые вот он порезал себе острием в жизни, при жизни, во сне он увидел, что они были закрыты, махатта, да, были закрытыми чем-то, да. И тогда спросил его Туфейль, فقال له ما صنع بك ربك, то есть что сделал с тобой Господь? И он ответил: гафарали, то есть он простил мне. Бихиджрати иля наби саллаллаху алейхи вассалям. Он простил мне, говорит, за мой грех. За что?
за то, что он убил сам себя. Он простил мне по причине моей хиджри, пророку саллаллаху алейхи вассалям. Факоля мали араака мугаттен ядей. Тогда спросил Туфейль, почему же я вижу, говорит, твои руки, что они являются закрытыми? То есть они являются закрытыми. Кола кидали, ля нуслих минка ма афсадка. И он сказал, мне сказали, говорит, этот человек говорит, мы не исправим тебе то, что ты испортил. То есть то, что мы дали тебе доверенное, да, на аману, то, что ты испортил сам, мы не исправим тебе, не улучшим твое состояние в этих вещах, да? То есть то, что он себе порезал эти руки. فقد صح Туфейлю аля Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям. И тогда Туфейль пришел и рассказал своему посланнику Аллаха саллаллаху алейхи вассалям. И что сказал посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям? Аллахумма фальядихи факфир. Он сказал туда, о мой Господь, так прости же ему руки. То есть сделал за него дуа, чтобы Господь, то есть Аллах Всевышний, простил ему также его грех в отношении, который он сделал в отношении самого себя. То есть этот длинный хадис указывает нам на что, братья? На то, что в этом есть худжа. То, что тот, кто убил самого себя, он не является неверным. Почему? Потому что Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, подтвердил сон Туфейля. И сказал то, что? И сам сделал за него дуа. То есть сам сделал за него дуа, чтобы Аллах что? Простил его. Простил его за вот этот поступок, который он совершил в отношении самого себя, да, в отношении своих рук. Следовательно, этот грех не является, отсюда выходит то, что этот грех не является неверием, да? И этот хадис указывает на что? На то, что тот хадис, где указывается о том, то, что муслим останется на вечном огне, то, что не имеется внешний смысл этого хадиса. То есть не берется во внимание внешний смысл этого хадиса, да? Почему? Потому что этот хадис пришел и указал нам то, что муслим не будет навечно в огне по причине этого греха. То, что это попадает под волю Аллаха Всевышнего. Если Аллах пожелает, то Он простит. Если же пожелает, то Он накажет. Это не подобно ширку и неверию, когда человек совершает. Говорит Ан-Навави в шархе этого хадиса, «Амма ахкаму хадис, ва фихи худжату ликаидати аль-азим». Он говорит, что касается ахкамов с этого хадиса, который выходит из законоположений, то в этом есть худжа, да, для нас. Для великого правила, которое есть для ахли сунна, да, которое есть у ахли сунна. «Анна ман каталя нафсах, ау артакаба аль-ма'сия, гайруха, ва мата мин гайри таубати, фалейса бикафир». Он говорит, что тот, кто убьет самого себя, или же впадет в какой-либо другой грех, и умрет без таубы. То есть тот, кто сделал в отношении себя самоубийство, или же сделал другой из грехов больших, но не успел покаяться, мин гайри тауба, и умер, да, без таубы умер, фалейса бикафир, он не является неверным. Валя юкта алаху биннар, и не говорится, что он останется, что? Навечно в огне. Баль хуа фил хукми машия, то есть он останется в хукме машия, да, под волей Аллаха Всевышнего. Если Аллах пожелает, то он что? То он простит его, а если же он пожелает, то что? То он его накажет. Следовательно, эта акида, теперь этот вопрос, как и другие вопросы, оно входит в акиду хавариджи. То есть в акиду хавариджи. Почему? Потому что у нас пришел хадис, который разъяснил нам, и который указал нам, что это не может быть. То есть уже не может быть, что эта вещь является куфром. Но хавариджи, несмотря на эти хадисы, что? Не обратили внимания на этот хадис и на другие хадисы, которые подтверждают также этот смысл, правильный смысл. Они не посмотрели на них и заявили о том, что подобный человек будет навечно в огне. И то, что это является куфром, да? Почему? Потому что у хавариджи были подобные усули. Что тот, кто совершает большой грех, он не является что? Не является мусульманином. Это что касается этого греха, да? В общем, то, что любой, кто из мусульман, который бы не совершал, какой бы он ни совершал грех, если же это не уводит его из ислама, то он остается под волей Аллаха Всевышнего. Если Аллах пожелает, то простит его, если же не пожелает, то не простит его. Совершается молитва над таким человеком до тех пор, пока он является мусульманином. По причине чего? По причине своего посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, где он побуждал совершать молитву над такими людьми. Что говорит далее, да, имам Аль-Барбахари, «Вассакрану ва гайрухум». То есть
И также в этом входит хукм, что сакран, да, выпивший человек, который выпил вино, или же то, что его одурманивает, и другие из грешников. Ассаляту алейхим сунна, то есть молитва над ними является сунной. То есть эти вещи не являются что? Не являются выводящими из ислама деяниями, да? И под сунной имеется в виду что, братья? Путь посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. То есть сунна, над которой мы должны следовать. Не просто лишь сунна, которую мы должны оставить, потому что это сунна. Нет, сунна это путь посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы мы следовали этом за ним. И противоречили заблудшим группам, да, которые противоречат в этом вопросе, как хавариджи и муаттазили. На этом, братья, с дозволения Всевышнего Аллаха остановимся, иншаллах. Хада валлаху алям, саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.